если кашля больше нет. У меня обычно кашель после различных состояний, когда кашель начинается, сохраняется до 2 месяцев. А тут исчез уже. Солодка работает. Ребят, расскажу вам конкретный кейс. Сейчас вспомнил, решил поделиться. Со мной в палате парень лежал. У него жена, девочка, начала загружаться, ну, сами понимаете, от чего. Температура пошла, а она дома, рядом только 4-летний ребенок. И мы срочно заказали комплект H-500, солодку, цинк. И вот это вот дело она принимала. Здорово! Я не говорю о том, что эта тема лечит. Я не говорю о том, что она что-то профилактирует. Я просто констатирую. Было состояние? Нет состояния. Делайте выводы.